James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? You said you took everything, but you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there. I'm not your Mary. Добро пожаловать на аналитику сюжета Silent Hill. Мы разберем сюжет по кусочкам, а также дополнительный контент. Are you taping again? Come on. I don't know why, but I just love it here. It's so peaceful. You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. It's too bad we have to leave. Please promise you'll take me again, James. Yeah.
I'm here for you, James. See? I'm real. Концовки игры. Первое, берегите Джинс и старайтесь избегать ранений. Второе, игнорируйте Марию, не посещайте ее в больнице. Никогда не ждите ее, позволяйте ей получать ранения. Можете даже пару раз ударить ее сами. Третье, осмотрите письмо и фотографию Мэри. Четвертое, остановитесь и прослушайте монолог Мэри в коридоре перед последним боем. Убив последнего босса, Джеймс оказывается возле лежащей на постели Мэри. Она все еще жива. Джеймс наконец выговаривает все, что так долгое время терзало его душу. Он просит прощения за то, что сотворил. Также он признается, что хочет, чтобы эта боль и страдания наконец закончились. Мэри дает ему прощение и отдает ему письмо, после чего умирает. I wanted the pain to end. That's why I did it, honey. I just couldn't watch you suffer. No. That's not true. You also said you didn't want to die. The truth is, I hated you. I wanted you out of the way. I wanted my life back. James, if that were true, then why do you look so sad? Mary? James, please. Please do something for me. Go on with your life. In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday. But you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. Waiting for you to come to see me. But you never do. And so I wait, wrapped in my cocoon of pain. In loneliness. I know I've done a terrible thing to you. Something you'll never forgive me for. I wish I could change that. But I can't. I feel so pathetic and ugly laying here, waiting for you. Every day I stare up at the cracks in the ceiling, and all I can think about is how unfair it all is. The doctor came today. He told me I could go home for a short stay. It's not that I'm getting better. It's just that this may be my last chance. I think you know what I mean. Even so, I'm glad to be coming home. I've missed you terribly. But
I'm afraid, James. I'm afraid you don't really want me to come home. Whenever you come see me, I can tell how hard it is on you. I don't know if you hate me or pity me. Or maybe I just disgust you. I'm sorry about that. When I first learned that I was going to die, I just didn't want to accept it. I was so angry all the time, and I struck out at everyone I loved most. Especially you, James. That's why I understand if you do hate me. But I want you to know this, James. I'll always love you. Even though our life together had to end like this, I still wouldn't trade it for the world. We had some wonderful years together. Well, this letter's gone on too long, so I'll say goodbye. I told the nurse to give this to you after I'm gone. That means that as you read this, I'm already dead. I can't tell you to remember me. But I can't bear for you to forget me. These last few years since I became ill, I am so sorry for what I did to you, did to us. You've given me so much, and I haven't been able to return a single thing. That's why I want you to live for yourself now. Do what's best for you, James. James, you made me happy. В конце Джеймс вместе с Лаурой покидают городок Silent Hill. Грех Джеймса прощен, и он может начать новую жизнь без вины и боли. Первое, не осматривайте нож Анжелы, фотографию Мэри и не читайте письмо от Мэри. Второе, когда встретите Марию, берегите ее и охраняйте от монстров. Третье, навещайте ее в палате больницы и в тюремной камере. Четвертое, перед последним боем в коридоре не останавливайтесь и не слушайте монолог Мэри до конца. James, I've been waiting. Mary. I'm sorry it took so long. Didn't you want to see me? Yes, I wanted to see you. Even an illusion of you.
That's why I came here. It's not true, is it? You killed me. I couldn't watch you suffer. Don't make excuses, James. I know I was a burden on you. You must have hated me. That's why you got rid of me. It's true. I may have had some of those feelings. It was a long 3 years. I was tired. That's why you needed this Maria person? James, do you really think I could ever forgive you for what you did? После финального боя Джеймс возвращается на причал возле озера. К нему подходит Мария. Она начинает говорить, и выясняется, что она все знает. Знает, что Джеймс снова убил Мэри. Джеймс принимает окончательное решение. Он предлагает Марии уехать из Сайлент-Хилла вместе с ним. Мария отдает Джеймсу письмо Мэри, в котором ему дается прощение и разрешение начать новую жизнь. Мэри's gone. That was just something I... Maria? Maria? What, James? I want you. I want you with me. Are you sure? Come on. Let's get out of here. What about Mary? It's okay. I have you. In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. Waiting for you to come to see me. But you never do. And so I wait, wrapped in my cocoon of pain and loneliness. I know I've done a terrible thing to you. Something you'll never forgive me for. I wish I could change that. But I can't. I feel so pathetic and ugly laying here, waiting for you. Every day I stare up at the cracks in the ceiling, and all I can think about is how unfair it all is. The doctor came today. He told me I could go home for a short stay. It's not that I'm getting better. It's just that this may be my last chance. I think you know what I mean. Even so, I'm glad to be coming home. I've missed you terribly. But I'm afraid, James. I'm afraid you don't really want me to come home. Whenever you come see me, I can tell how hard it is on you. I don't know if you hate me or pity me. Or maybe I just
disgust you. I'm sorry about that. When I first learned that I was going to die, I just didn't want to accept it. I was so angry all the time, and I struck out at everyone I loved most. Especially you, James. That's why I understand if you do hate me. But I want you to know this, James. I'll always love you. Even though our life together had to end like this, I still wouldn't trade it for the world. We had some wonderful years together. Well, this letter's gone on too long, so I'll say goodbye. I told the nurse to give this to you after I'm gone. That means that as you read this, I'm already dead. I can't tell you to remember me. But I can't bear for you to forget me. These last few years since I became ill, I am so sorry for what I did to you, did to us. You've given me so much, and I haven't been able to return a single thing. That's why I want you to live for yourself now. Do what's best for you, James. James, you made me happy. Вместе с Марией Джеймс возвращается к машине. Долго ли продлится его счастье? You'd better do something about that cough. Первое. Не лечите Джеймса сразу после получения повреждений, как можно дольше оставляйте его с низким уровнем здоровья. Второе. Обследуйте несколько раз нож Анжелы. Третье. Прочитайте дневник на крыше больницы. Четвертое. Прослушайте разговор в наушниках в библиотеке альтернативного отеля. Пятое. Прослушайте монолог Мэри в коридоре перед последним боем до конца. Шестое. Прочитайте послание на стене в баре Нилиэс после выхода из больницы. Записка находится на крыше больницы. Прочитайте ее. 9 мая. Дождь. Смотрел в окно целый день. Здесь мирно делать нечего. Мне до сих пор не разрешают выходить на улицу. 10 мая. Все еще идет дождь. Немного поговорил с доктором. Спасли бы они меня, если бы у меня не было семьи, которую нужно кормить. Я знаю, что я слаб и жалок. Не всем быть сильными. 11 мая. Опять дождь. Меня сегодня тошнит от лекарств. Если мне лучше только когда я под влиянием лекарств, так кто я такой тогда вообще? 12 мая. Как обычно, дождь. Не хочу больше никому доставлять проблемы, но я в любом случае это делаю. Действительно ли это уж такой большой грех, бежать, вместо того, чтобы драться?
Некоторые люди могут сказать так, но они не живут так, как я. Возможно, это эгоистично, но это именно то, чего я хочу. Это слишком тяжело для меня. Слишком тяжело. 13 мая. Дождя нет. Доктор сказал, что меня выпишут. Что мне нужно идти домой. Я... Монолог Мэри прослушать в коридоре на 2 этажа в читальном зале Reading Room перед последним боем до конца. Убив последнего босса, Джеймс оказывается возле лежащей на постели Мэри. Он просит прощения за то, что отнял у нее жизнь. Несмотря на просьбу жены продолжать жить, он поднимает Мэри на руках и садится в машину. Он просто не может начать все сначала, и самоубийство кажется ему единственным выходом. Он разгоняется, и автомобиль ныряет в озеро Тавука. Forgive me. I told you that I wanted to die, James. I wanted the pain to end. That's why I did it, honey. I just couldn't watch you suffer. No. That's not the whole truth. You also said that you didn't want to die. The truth is, part of me hated you for taking away my life. You killed me. And you're suffering for it. It's enough, James. Mary? James! Now I understand the real reason I came to this town. I wonder, what was I afraid of? Without you, Mary, I've got nothing. Now we can be together. In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. Waiting for you to come to see me. But you never do. And so I wait, wrapped in my cocoon of pain and loneliness. I know I've done a terrible thing to you. Something you'll never forgive me for. I wish I could change that. But I can't. I feel so pathetic and ugly laying here, waiting for you. Every day I stare up at the cracks in the ceiling, and all I can think about is how unfair it all is. The doctor came today.
He told me I could go home for a short stay. It's not that I'm getting better. It's just that this may be my last chance. I think you know what I mean. Even so, I'm glad to be coming home. I've missed you terribly. But I'm afraid, James. I'm afraid you don't really want me to come home. Whenever you come see me, I can tell how hard it is on you. I don't know if you hate me or pity me. Or maybe I just disgust you. I'm sorry about that. When I first learned that I was going to die, I just didn't want to accept it. I was so angry all the time, and I struck out at everyone I loved most. Especially you, James. That's why I understand if you do hate me. But I want you to know this, James. I'll always love you. Even though our life together had to end like this, I still wouldn't trade it for the world. We had some wonderful years together. Well, this letter's gone on too long, so I'll say goodbye. I told the nurse to give this to you after I'm gone. That means that as you read this, I'm already dead. I can't tell you to remember me. But I can't bear for you to forget me. These last few years since I became ill, I am so sorry for what I did to you, did to us. You've given me so much, and I haven't been able to return a single thing. That's why I want you to live for yourself now. Do what's best for you, James. James, you made me happy. Надо найти следующие 4 предмета для ритуала. Предметы появляются только при повторном прохождении. И вне зависимости от ваших действий в игре, в конце вы получите эту концовку. Первое – белые ели, White Cheese, апартаменты Blue Creek. Второй этаж, квартира 105, на кухне. Второе – книга «Потерянные воспоминания», Book, Lost Memories. Бензозаправочная Texas Gas, в ящике перед зданием. Второе – книга «Потерянные воспоминания», Book, Lost Memories. Бензозаправочная Texas Gas, в ящике перед зданием. Третье – обсидиановый кубок, Obsidian Goblet, исторический музей Silent Hill, в разбитой витрине. Четвертое – книга «Багровая церемония», Book Crimson Ceremony, альтернативный отель Lakeview. Второй этаж, читальня, Reading Room, на полке. Стеклянная бутылочка с белой жидкостью,
Белый Елей становится доступен при повторном прохождении и необходим для получения концовки перерождения. Находится в апартаментах Blue Creek на первом этаже в квартире 105. Книга об истории и легендах Silent Hill и его окрестностей. Доступна при повторном прохождении и необходима для получения концовки перерождения. Находится на бензозаправке Texas Gas на пересечении Натан Авеню и Кэрол Стрит. Книга о древнем боге. Доступна при повторном прохождении и необходима для получения концовки перерождения. Находится в альтернативном отеле Lake View на втором этаже в читальном зале Reading Room. Древний кубок из обсидиана с изображением змеи. Доступен при повторном прохождении и необходим для получения концовки перерождения. Находится в разбитой витрине исторического общества Silent Hill. Джеймс вместе с телом Мэри плывет в лодке по озеру Талука. Он собирается воскресить Мэри, исполнив древний ритуал воскрешения мертвых с использованием собранных ранее 4 предметов. Mary, you look so peaceful. Forgive me for waking you. But without you, I just can't go on. I can't live without you, Mary. This town, Silent Hill. The old gods haven't left this place. And they still grant power to those who venerate them. Power to defy even death. После этого на парковке рядом с гостиницей внутри собачьей будки вы найдете собачий ключ. Доки, им нужно отпереть дверь на смотровую площадку, Observation Room, на третьем этаже альтернативного отеля. Ключ в форме кости, доступен после получения 3 основных концовок, Уход, Воде и Мария, либо после получения концовки перерождения. Находится в собачьей будке около гостиницы Джексон. Необходим для получения концовки собачья, для этого им требуется открыть запертую дверь комнаты наблюдения. Observation Room, на третьем этаже альтернативного отеля Lakeview. Использовав ключ, Джеймс попадает в комнатку, полностью оборудованную компьютерами. На стуле перед компьютером сидит собака и всем управляет. Джеймс восклицает, так это было. Джеймс падает на четвереньки. Собака подбегает к Джеймсу и начинает лизать ему лицо. Эта концовка, конечно же, несерьезна. Необходимо пройти оба сценария. После этого во время новой игры на полу в туалете появится синий драгоценный камень Blue Gem. Его нужно использовать в следующих местах. Первая альтернативная больница Брукхейл. Первый этаж, в саду, Гарден. Второе, на лодочном причале сразу после победы над Эдди. Третье, отель Lakeview. Третий этаж, номер 312. После третьего использования вы получите эту концовку. Синий драгоценный камень, который становится доступен после прохождения основного сценария за Джеймс и дополнительного сценария за Марию.
находится на полу туалета в самом начале игры и нужен для получения концовки НЛО, для этого его необходимо использовать в следующих местах. В саду на первом этаже альтернативного госпиталя Брукхевен. На причале после победы над Эдди, в номере 312 отеля Lakeview до просмотра видеокассеты. В ответ на третье использование камня прилетает армада летающих тарелок. Джеймс встречает Гарри из СХ-1, который спрашивает Джеймса, не видел ли он где-нибудь его дочку. В ответ Джеймс спрашивает Гарри, не встречал ли тот его жену Мэри. Тут Джеймса неожиданно парализует пришелец, и Гарри с пришельцем утаскивают его на летающую тарелку и улетают. Еще одна юмористическая концовка, хотя кто знает, может это правда. Прохождение. На втором этаже в апартаментах Woodside в квартире 205 вы можете найти отрывок из книги, который намекает на другую концовку. Всего таких отрывков 3. Когда вы получили какую-то одну из основных концовок, при следующем прохождении в отрывке будет намек на одну из двух оставшихся концовок. Когда вы получите две разные концовки, в отрывке будет намек на последнюю концовку. Намек на концовку. Уход. Лифт. Отрывок The Road to Tomorrow, дорога к завтрашнему дню. Мария, Мария, отрывок How to be a happy couple, как стать счастливой парой. В воде in water, отрывок Choosing Death, выбирая смерть. Бензопила доступна при повторном прохождении, либо при выборе уровня сложности боя Изи или Бегина. Ее можно найти воткнутой в бревно по дороге от кладбища к городу. Очень мощное оружие ближнего боя, но неудобное в использовании, долго заводится, что негативно сказывается на сражениях с монстрами. Гиперспрей станет доступен после того, как вы дважды пройдете игру с любыми концовками и при любом уровне сложности, либо после первого прохождения на уровне сложности боя Hard. Его можно будет найти в трейлере на South Street. Стоит отметить, что использование гиперспрея на уровнях сложности боя Normal и Hard будет постепенно уменьшать здоровье. Использование гиперспрея на уровнях сложности Easy и Beginner никак не сказывается на здоровье. Где взять в лабиринте? Лежит на столе. Описание: огромнейший по своим размерам нож, который неудобен в использовании, но убивающий монстров одним ударом. Рекомендации: используйте в самом конце игры при битве с пирамидоголовыми. Silent Hill – это некого рода чистилище. Джеймс Сандерленд.
Джеймс Сандерленд прибыл в город Сайлент-Хилл, получив письмо от своей жены Мэри, несмотря на то, что она умерла от хронического заболевания за 3 года до этого. В письме утверждается, что Мэри ждет Джеймса в их особом месте. До событий Сайлент-Хилл 2 Мэри и Джеймс решили взять отпуск в Сайлент-Хилл, прочитав брошюру для города. Они остановились в отеле Лейквью, где Джеймс записал видеозапись о Мэри. Мэри сказала в видеозаписи, что она слышала, что Сайлент-Хилл был священным местом, и что она любит город и хотела бы однажды снова пойти в Сайлент-Хилл. Она попросила Джеймса пообещать ей когда-нибудь снова взять ее в Сайлент-Хилл, но видеозапись заканчивается, прежде чем Джеймс отвечает. Покидая город, Джеймс случайно забыл видеокассету в отеле, и пара покинула Сайлент-Хилл. За 3 года до игры Мэри была поражена смертельной болезнью, и она ухудшилась до такой степени, что у нее были сильные перепады настроения, набрасываясь на Джеймса в гневе. Ее лечащий врач предсказала, что ей останется жить меньше 3 лет, и сказала Джеймсу, что нет никакого эффективного лечения для ее состояния. Позже, во время ее болезни, Джеймс навещал Мэри реже, потому что она была эмоционально неустойчива. Ее перепады настроения оставили его озадаченным. Желание Марии и Джеймса иметь детей также было прекращено из-за ее болезни. Джеймс начал много пить, чтобы избавиться от боли и одиночества, но это ничего не меняло. Он чувствовал сексуальное разочарование, но чувствовал, что его брак с Марией мешает ему продолжать это. Это разочарование позже выражается характером Марии, а также несколькими существами во время поисков Джеймса в городе. Эмоциональная травма и пустота оставили Джеймса в постоянном трауре. В конце концов он сорвался, подошел к кровати Мэри и поцеловал ее в лоб, прежде чем задушить подушкой. После смерти Мэри Джеймс отнес ее тело к своей машине и положил на заднее сиденье, а не в багажник. Неизвестно, сколько времени прошло между смертью Мэри и прибытием Джеймса в Сайлент-Хилл. В романизации говорится, что он убил Мэри всего несколько дней назад. Если бы Джеймс жил в Эшфилде, поездка между Эшфилдом и Сайлент-Хиллом была бы около половины дня. Джеймс едет в Сайлент-Хилл, намереваясь покончить с собой в городе. Во время поездки в Сайлент-Хилл разум Джеймса испытывает некоторое серьезное психологическое подавление, по-видимому, не глядя на заднее сиденье для какой-то части привода или даже всей его полноты. Где-то перед приходом Джеймса его разум срывается, и он подавляет воспоминания об убийстве Мэри. Можно было бы предположить, что это результат посттравматического стрессового расстройства от травмы убийства Мэри, или, возможно, Джеймс был пьян до некоторой степени, когда он убил Мэри и начал ездить в Сайлент-Хилл, поскольку он признает, что выпил бы изрядно. Джеймс, будучи пьяным, также объяснил бы, почему он оставляет свою автомобильную дверь открытой в начале игры. Вместо этого Джеймс впадает в бред, и он убежден, что Мэри умерла от смертельной болезни в течение 3 лет, и что он получил посмертное письмо от нее, утверждая, что она ждет в Сайлент-Хилл в их особом месте. В романизации Джеймс задается вопросом, было ли письмо шуткой одного из его соседей или одного из его сотрудников. Джеймс психическое состояние неестественное, и он показывает через несколько сомнительные вещи на протяжении всей игры, в том числе оставив двери автомобиля открытыми, оставив свой фонарик, не скрываясь от пирамидоголового, высунув руку в отверстие в стене после укола чем-то внутри, окунуть руки в грязный туалет для извлечения бумажника и забывая мыть руки после туалета. Джеймс также говорит, это было просто движение или это было только мое воображение. При проверке трупа, если игрок снова подойдет к Анжеле на кладбище, она спросит, разве ты никого не ищешь? А забывчивый Джеймс ответит, вот именно, и уйдет. Он также делает рискованные вещи, такие как прыжки вниз, длинные, темные дыры, которые кажутся бездонными. Войдя в то, что когда-то было вестибюлем, Джеймс находит Марию, живую и связанную, кричащую для Джеймса, когда она находится в окружении 2 пирамидальных голов. В 3-й раз Мария убита, и Джеймс, наконец,
понимает, что такое глава пирамиды и Мария. Главы пирамид – это честь самого Джеймса, созданная подсознательно, чтобы наказать его за грехи. Отказываясь бежать от своих противников, он поворачивается и атакует пирамидальные головы. Теперь, когда Джеймс ищет отмщение, а не наказание, главы пирамид перестают функционировать, и они намеренно пронзают себя своими копьями. Джеймса ведут в коридор, в котором игрок слышит предыдущий разговор, который он и Мэри имели, когда она была еще жива. В этом разговоре Джеймс предлагает Мэри цветы, которые он принес ей. Она немедленно отвергает их, набрасываясь на него и протестуя, что она слишком отвратительна и уродлива, чтобы получить цветы. Вскоре после этого она испытывает еще один перепад настроения и просит Джеймса простить ее, умоляя его остаться с ней и заверить ее, что она не собирается умирать. Мария. Мария – невероятно загадочный персонаж с таинственным существованием и неопределенным происхождением. Можно предположить, что Мария – это ментальная конструкция или вымысел кажущегося бредовым воображения Джеймса. Подобно героине сна, она бросает вызов смерти и ставит под сомнение восприятие Джеймса о том, действительно ли ее смерть произошла. Она физически практически идентична покойной жене Джеймса Мэри. По словам Джеймса, внешне Мэри и Мария имеют одинаковое лицо и голос, но их волосы и одежда отличаются. Джеймс потрясен их жутким сходством, первоначально приняв Марию за свою покойную жену. Однако их сходство заканчивается там, где начинается их личность. Поскольку личность Марии гораздо более сексуально-экстравертна, чем личность Марии, что отражается в ее одежде. Марию можно было рассматривать как некую реинкарнацию или призрачную форму Марии, как сверхъестественное и, возможно, зловещее существо неизвестного происхождения, или как некую их комбинацию. Мария, по-видимому, созданная отчаянием Джеймса, чтобы снова увидеть Марию и заполнить пустоту, которую ее отсутствие оставило в его жизни, идея, поддержанная названием сценария Марии, рожденная из желания. Рожденная из желания предполагает, что вначале даже Мария не совсем уверена, что или кто она на самом деле, но к тому времени, когда она впервые встречает Джеймса, она начинает вспоминать его. Так как называется рожденная из желания, можно предположить, что Мария – это одно из желаний Джеймса. Поскольку Мэри в ее прикованном к постели состоянии была не всем, что хотел Джеймс. Это также может относиться к желанию Джеймса снова увидеть свою жену, даже если это всего лишь иллюзия. Мария, возможно, также является проявлением желания Марии быть идеальной для своего мужа, и это объясняет, почему Мария обладает воспоминаниями, о которых даже Джеймс не знает, например, зная, какая любимая игрушка Лора. С другой стороны, Мария могла представлять и обратную кульминацию черт, которыми он втайне желал обладать Марии. В целом, Мария, вероятно, была создана комбинацией иллюзий Джеймса, вызванных его неспособностью нести бремя преступления убийства своей жены и затянувшейся цепкостью и отчаянным желанием Марии быть идеальной женой. Вполне вероятно также, что Мария была создана силами города, чтобы проверить верность и преданность Джеймса Марии. Она, по-видимому, имеет аспекты личности Мэри и воспоминания, учитывая, что она является представлением иллюзии жены Джеймса. Такое поведение проявляется в лабиринте «Тюремная камера», например, она переключается от сладкого, мягкого тона Мэри и даже ее воспоминаний к более соблазнительному голосу Марии. Она, кажется, постоянно беспокоится о Лоре, маленькой девочке, которая была подругой Мэри во время ее госпитализации. Мария также разделяет желание Марии, чтобы Джеймс любил ее. Например, в больнице она спрашивает, что бы сделал Джеймс, если бы не смог найти Мэри. В какой-то момент в больнице Мария начинает кашлять, глотает какие-то таблетки и ложится на кровать, вызывая болезнь Марии. Мария часто любит напоминать Джеймсу, что она настоящая. Когда они впервые встречаются, она заявляет: «Я не похожа на привидение, не так ли? Смотри, почувствуй, как мне тепло». И потом, не имеет значения, кто я такой. «Я здесь ради тебя, Джеймс. Вот видишь, я настоящий». Эти утверждения открыты для многих интерпретаций, включая то, что Мария предназначена исключительно для самого Джеймса, поскольку он, кроме Эрнеста, на которого намекнули, что он призрак, является единственным человеком, которого она встречает. Это, скорее всего, причина, по которой она остается за пределами боулинга, избегая Эдди Домбровски и Лоры тоже. Мария никогда не присутствует, когда Джеймс сталкивается с другим человеком. Она знает о Лауре и утверждает, что видела ее, но на самом деле их никогда не видели вместе, и Лаура явно не упоминает Марию.
Ее изоляция от других персонажей усиливает ее фантомные качества и способствует идее, что она была создана исключительно для Джеймса. То, что она повторяет Джеймсу, что она реальна, может быть ее попыткой убедить его, или, возможно, даже себя, что это так. В «Рожденном от желания» она прерывает Эрнеста и утверждает, что это именно то, во что он верит. А он на самом деле ничего не знает, когда он говорит с ней о личности, Джеймсе и других вещах, связанных с ее целью как проявлением Джеймса. Разочарованная Мария выходит из особняка Болдуина и думает о самоубийстве, прижимая револьвер к голове, но воздерживается и бросает его через стену. Неизвестно, почему Мария делает это, поскольку она находится в городе, полном монстров. Мария может не доверять себе с оружием, или может хотеть зависеть от Джеймса. Несмотря на это, она решает следовать своей судьбе и идет в Розуотер Парк, надеясь, что Джеймс сможет ее принять, шепча свое имя. Эдди Домбровский. Эдди работал на полставки на заправке. На нем шорты цвета хаки, рубашка поло в бело-голубую полоску и кепка, надетая задом наперед. Один хулиган-футболист не оставил бы Эдди одного даже после окончания средней школы. Эдди стал легкой мишенью и жертвой. В конце концов, Эдди мысленно огрызнулся и продолжил убивать собаку хулигана в отместку. После этого Эдди выстрелил хулигану в колено из отцовского оружия, покалечив его, но не убив. После этого Эдди бежал, блуждая некоторое время, прежде чем прийти на отдых в Сайлент-Хилл, утверждая, что город позвал его туда. Также неясно, находится ли Эдди в бегах от полиции, поскольку он утверждает, что просто бежал, потому что был напуган. В предисловии видео Эдди видно, как он сидит рядом с фургоном, держа большую карту и указывая на ее пальцы. Затем Лора шутливо пинает его ногой. Это говорит о том, что он пересек пути с Лаурой, и они вместе отправились в Сайлент-Хилл. Это подтверждает и книга утраченных воспоминаний, в которой говорится, что Лора и Эдди встретились случайно на пути к Сайлент-Хиллу. Этот фургон является тем же самым фургоном около начала игры на въезде в озеро Талука. За ним стоит вывеска чаши Пита Арама, на которой позже появится Эдди. Прибыв в Сайлент-Хилл, Эдди постепенно вводится в курс дела. Кошмарное видение его собственного личного ада и вовсе видно трижды в игре с трупами, которые выступают в роли символов его хулиганов. Эдди впервые встречается в деревянных боковых квартирах, в Левутино в туалете в одной из комнат после обнаружения трупа внутри холодильника. Когда к нему подходит Джеймс Сандерленд, он сразу же начинает заявлять о невиновности в смерти человека в холодильнике, говоря Джеймсу, что он даже не из Сайлент-Хилл. Из-за защитного поведения Эдди Джеймс спрашивает, знаком ли он с Красной пирамидой. Эдди отрицает свое отношение к любому такому существу, не зная, о чем говорит Джеймс, но утверждает, что он видел некоторых странных монстров. Эдди и Джеймс советуют друг другу быть осторожными перед расставанием. Позже Эдди можно увидеть в миске Пита Арама, разговаривая с Лаурой во время еды пиццы. Несмотря на то, что Лора называет его бесхребетным толстяком, он остается относительно вежливым с ней. Когда появление Джеймса заставляет Лору бежать, Эдди решает не сопровождать Джеймса в его преследовании за ней, объясняя угрюмо, что она сказала, что такой толстяк, как он, просто замедлит ее. Джеймс указывает, что в городе есть монстры, но Эдди чувствует, что Лаура будет в порядке. Раздраженный Джеймс уходит, сказав Эдди, забудь о тебе. Каким-то образом Эдди необъяснимым образом появляется глубоко под землей в тюрьме Талука кафе, прислонившись к двери и бормоча себе под нос о том, что убийство человека это ничего страшного и ты просто приставил пистолет к их голове. Бах! На одном из столов в кафетерии лежит еще один труп. Но на этот раз Эдди пытается оправдаться перед Джеймсом, утверждая, что этот человек получил по заслугам и что он смеялся надо мной своими глазами. Когда Джеймс отказывается принять рассуждение Эдди, Эдди нервно смеется и шутит, что труп уже был там, когда он приехал. Затем он оставляет Джеймса, чтобы исследовать тюрьму самостоятельно. Могила с его именем на ней, рядом с Джеймсом и Анжелой Ороско, можно найти на кладбище позже.
конце лабиринта Джеймсу позволено войти в потусторонний мир Эдди, который, похоже, принимает форму холодильника для мяса, и он видит, что все смеются, высмеивают и насмехаются над ним. Здесь темно, жутко холодно, все покрыто инеем, и огромные куски мяса, похожие на располневшие человеческие тела, свисают с мясницких крюков. Шкафчик для мяса, по-видимому, представляет собой холодную отстраненность Эдди от реальности и его отсутствие раскаяния в убийстве людей, а также высмеивание как избыточного веса и, возможно, обжорства. Джеймс спрашивает Эдди, что он делает, так как рядом с ним на полу лежит еще один труп. Эдди начинает сердито выдыхать, пересказывая все словесные оскорбления, которые он получал от других на протяжении всей своей жизни. Эдди утверждает, что чей-то ум и физическая внешность становятся бессмысленными, когда они мертвы, как труп не может смеяться, и что он готов убить любого, кто смеется над ним. Джеймс пытается урезонить Эдди, но растущее безумие Эдди, паранойя и неуверенность в себе заставляют его переводить рассуждения Джеймса в оскорбления, особенно после того, как Джеймс неразумно спрашивает Эдди, если он сошел с ума. Паранойя Эдди убеждает его, что Джеймс всегда смеялся над ним за его спиной, заставляя его атаковать, стреляя Джеймсу несмертельно в плечо из своего револьвера. В большом соседнем шкафчике для мяса Эдди продолжает выпускать пар. Эдди признается, что убежал, убив собаку-хулигана, и упоминает, что собака пыталась выгрызть свои собственные кишки, когда она умирала, свернувшись в клубок. Эдди упоминает, что ему было весело убить собаку, и говорит, что он был удивлен, когда он застрелил хулигана, и хулиган плакал больше, чем собака, показывая, что Эдди теперь принимает роль деспота. Джеймс спрашивает Эдди, считает ли он, что убивать людей это нормально, и говорит, что Эдди нужна помощь. Анджела Ороско. Анджела застенчива к незнакомцам, тихая, мрачна. Она кажется обычной девушкой, но явно отличается от других в том, как она относится и относится к смерти и сексуальности. Ее чувство ценности эксцентрично, и у нее есть запах опасности. Она говорит с легким нервным заиканием, формой речевого затруднения, запинаясь на своих словах, например, кто это. Я имею в виду мою мать. И отсутствие уверенности, например, в этом. Да, это этот город. И часто говорит прости Джеймсу, испытывая трудности с самоутверждением. Когда Джеймс, кажется, не верит Анджеле, когда она предупреждает его, что Silent Hill опасный город, она кричит, и я не лгу. Психическое здоровье Анжелы было повреждено ее эмоционально, умственно, физически и сексуально жестоким прошлым и несчастливым жестоким детством, а также ее неблагополучной семьей, которая избивала и насиловала ее на протяжении всей ее жизни. Все ее детство состояло из того, что ее насиловали, избивали, кричали на нее и говорили, что она ничего не стоит. В результате у Анжелы крайне занижена самооценка и возникает чувство отвращения к себе. Чувство, что она недостойна любви, жалости или элементарного человеческого уважения. Анжела страдает от крайней суицидальной депрессии и не видит смысла в жизни, а чувствует, что все безнадежно, бессмысленно и бессмысленно. Она не хочет ни жить, ни существовать, потеряв волю к жизни и ни о чем не заботясь. Для Анжелы жизнь больше похожа на то, с чем нужно справляться, а не наслаждаться. Каждый день кажется ей большой рутиной, и у нее нет мотивации вставать с постели каждое утро. Анжела проявляет несколько общих симптомов тяжелой ежедневной длительной депрессии, сложного посттравматического стрессового расстройства и социальной тревоги. Она часто устает, истощена, сонлива и имеет проблемы со сном, проявляя симптомы бессонницы, психомоторной задержки и умственного, мозгового тумана. Анжела чувствует себя физически уродливой и не любит смотреть в зеркала,
потому что они действуют как напоминание для нее. Она описывает свое отражение как уродливую вещь, которая больше не похожа на нее. Это может означать, что у нее также есть дисморфическое расстройство тела. Проблемы среди жертв сексуального насилия и людей, страдающих от депрессии и тревоги. Анжела сказала Джеймсу, в конце концов, это то, что мы заслуживаем, когда он говорит ей, что всегда есть лучший способ. Она также говорит, что это легче бежать, подразумевая, что ее рассуждения о своем желании покончить с собой двояки, и как бегство от ее страданий, и как наказание за ее проступки или ошибки. То, что она считает, что она поступила неправильно, не указано, но это, скорее всего, жертва жестокого обращения. Она утверждает, что ее мать сказала, что она это заслужила, и, похоже, согласна с этим чувством, или ее акт убийства своей семьи. Она считает, что большинство людей неискренне, поверхностны и поверхностны, давая ей фальшивые бессмысленные улыбки и пустые слова, как показано в ее взаимодействии с Джеймсом. Она утверждает, что Джеймс заботится только о себе. Когда Джеймс Сандерленд молчит после того, как она спрашивает его, не поможет ли он ей, она презрительно отвечает: «Так я и думал, и молчания Джеймса достаточно, чтобы подтолкнуть ее к краю пропасти и покончить с собой». Похоже, что у нее есть андрофобия, страх перед мужчинами или неправильность, нелюбовь к мужчинам, говорят Джеймсу, это всегда одно и то же, вы только за одной вещью. Вам не нужно лгать, идите и скажите это. Секс. Одна из ее цитат из романизации гласит, это зловоние столь же отвратительно и зверино, как и похоть мужчин. Изнасилование ее отцом и братом, а также сексуальные домогательства на работе, согласно романизации, возможно, привели ее к обобщению мужчин как похотливых и скотских. Тем не менее, она, кажется, также может заботиться о Джеймсе и даже быть спокойной рядом с ним, поэтому она может просто действовать таким образом, когда возникают воспоминания о ее травме. Вполне возможно, что у Анжелы не было положительных мужских образцов для подражания. История жестокого обращения с Анжелой заставила ее развить более изменчивую, разъяренную сторону своей личности, чем можно было бы ожидать, когда она впервые встретилась, в результате ее сдерживаемого гнева и разочарования. После того, как Джеймс сначала побеждает абстрактного папу, она яростно набрасывается на него, пиная его несколько раз, прежде чем поднять ближайший телевизор и разбить его на вершине монстра. Когда Джеймс пытается успокоить ее, она набрасывается на него, думая, что он пытается контролировать ее, как ее отец. Она также бессердечно обвиняет его во лжи о Мэри, говоря, что Джеймс не хотел быть с ней, а хотел кого-то другого. Неизвестно, продолжали ли Томас или брат Анжелы насиловать Анжелу после того, как забрали ее обратно. Как бы то ни было, около полуночи в резиденции Ароска Анжела взяла кухонный нож и в гневе ударила отца в шею, перерезав ему горло, а затем несколько раз ударила в грудь. Есть свидетельство борьбы в комнате, подразумевающее, что Томас боролся за свою жизнь, но был подавлен Анжелой. Она не потрудилась взять деньги своей семьи или спрятать труп своего отца и сбежала из дома. Согласно романизации, Анжела также убила своего брата, но это не входит в детали. Будучи в состоянии эмоционального смятения после этого из-за того, что она была целью расследования убийства, ни к кому было обратиться и некуда больше идти, Анжела была вызвана в Silent Hill, чтобы попытаться найти свою пропавшую мать, ее последнюю надежду. Подразумевается, что мать Анжелы, возможно, жила или умерла в Silent Hill. Когда Джеймс встречает Анжелу на огненной лестнице, она, кажется, рассеянно смотрит, возможно, восхищаясь на картину, сделанную из мужских человеческих трупов с окровавленными промежностями, с отверстиями, где должны быть их пенисы, что также может предполагать неправильное поведение. Романизация подразумевает, что они символизируют отца и брата Анжелы и могут быть истолкованы как ее презрение к ним.
Лора. Лора – сирота, которая подружилась с Мэри Шепард Сандерленд за год до событий Silent Hill 2 и привязалась к Мэри, как будто она была ее собственной матерью. Как умерли родители Лоры и почему она оказалась в больнице, так и не сообщается. Она и Мэри были пациентами одной и той же неустановленной больницы, возможно, больницы Святого Иеронима в Эшфилде, и находились под присмотром одной и той же медсестры. Рэйчел. Мэри описала Silent Hill как красивое место и показала Лоре много фотографий города. Лаура каким-то образом находит дорогу в Silent Hill, очевидно сбежав из детского дома или больницы, в которой она жила. Подразумевается, что Эдди помог ей добраться до Silent Hill, которого она случайно встретила по дороге в Silent Hill. В предисловии видео Эдди видно, как он сидит рядом с фургоном, держа большую карту и указывая на нее пальцем. Затем Лора шутливо пинает его ногой. Это говорит о том, что он пересек пути с Лаурой, и они вместе отправились в Silent Hill. Это подтверждает и книга утраченных воспоминаний, в которой говорится, что Лора и Эдди встретились случайно на пути к Silent Hill. Джейнс впервые встречает Лауру в деревянных боковых квартирах, где она выбивает ключ из его досягаемости и топает по его руке, издеваясь над ним, прежде чем убежать. После того, как он покидает жилой комплекс, он находит ее напивающей себе под нос на покрытой граффити стене. Он смотрит на нее в отчаянии, и Лора насмехается над ним, полагая, что она, может быть, наступила ему на руку. Затем она открывает Джеймсу, что знает о Мэри, но затем спрыгивает с другой стороны стены, прежде чем Джеймс может получить от нее дополнительную информацию. Затем она появляется у чаши Пита Арама с Эдди. Эдди говорит ей, что он убегает от полиции, а Лора называет его трусливым толстяком, когда он ест пиццу. Затем Лора признается, что тоже часто убегает. Она спрашивает Эдди, почему он не может просто извиниться за то, что сделал, на что он отвечает, что никто его не простит. Как только Джеймс появляется, Лора катит шар для боулинга к Джеймсу и Эдди, а затем убегает. Снаружи Джеймс преследует ее по просьбе Марии. Лора находит дорогу на Кэрролл-стрит, протискиваясь через узкое пространство между небесной ночью и стеной, а затем входит в Брукхевенскую больницу. В конце концов Джеймс находит ее в комнате, где она играет с плюшевыми мишками на первом этаже. Джеймс обвиняет ее во лжи, когда она объясняет свою связь с Мэри. Затем он извиняется за свою вспышку гнева. Когда Джеймс и Лора собираются выйти из больницы, Лора просит ее забрать несуществующее письмо от Мэри внутри комнаты. Когда Джеймс входит в нее, она захлопывает за ним дверь, запирая Джеймса на несколько замков. Джеймс отправляется в потусторонний мир, Лора остается в туманном мире. Согласно романизации, Лора вернулась в процедурный кабинет, чтобы найти пропавшего Джеймса. Какое-то время Лора притворялась детективом, разыскивая в пустой больнице улики, пока наконец не устала. Она решает вернуться в чашу Арама Пита и проверить, как там Эдди. Джеймс снова видит Лору на Кэрролл-стрит через больничное окно. В конце концов, она добирается до отеля Лейквью, вероятно, потому, что Мэри, вероятно, рассказала Лоре о Silent Hill и показала ей фотографии города, а также, возможно, отеля Лейквью. Как она добирается до отеля, неизвестно, поскольку Натана-авеню заблокирована дорогой, но вполне возможно, что эта дорога не существует через восприятие города Лоры. Did I scare you?
ресторане Лейкшор отеля Лора прячется за пианино. Когда Джеймс входит в ресторан, Лора стучит по клавишам пианино, заставляя его вздрогнуть. Она спрашивает Джеймса, напугала ли она его, и Джеймс отвечает что-то. Стоит отметить, что Джеймс часто смотрел, как Мэри играет на пианино, и эта сцена, вероятно, вызывает воспоминания Джеймса. Лора говорит, что устала ходить по Silent Hill, говорит о Мэри с Джеймсом, а затем показывает Джеймсу письмо, подтверждающее ее дружбу с Мэри, которое она достала из шкафчика медсестры. Пока Джеймс читает письмо, Лора рисует кошку на двери патио. После того, как он заканчивает, Джеймс спрашивает Лору, сколько ей лет, и Лора говорит Джеймсу, что ей исполнилось 8 на прошлой неделе, что означает, что Мэри не могла умереть 3 года назад. Затем Лора снова убегает в поисках другого письма, скорее всего письма, которое Мэри написала Джеймсу. Лора находит Джеймса после того, как он узнает правду о смерти Мэри. Он говорит ей, что Мэри мертва, а Лора, отрицая это, называет Джеймса лжецом. Через несколько мгновений она принимает то, что сказал Джеймс, и спрашивает его, умерла ли Мэри от своей болезни. Джеймс открывает ей, что убил Мэри, и Лора приходит в ярость, крича, что она ненавидит его и что она всегда знала, что Джеймс не заботился о ней. Джеймс извиняется перед Лорой и говорит ей, что Мэри, которую они знают, нет в отеле, и Лора молча выходит из комнаты. Мэри Шепард Сандерленд. Мэри заболела неизлечимой болезнью неопределенного срока и была прикована к постели в больнице. Ей дали максимум 3 года жизни, которые она была вынуждена провести в больнице. Болезнь изменила цвет ее кожи до болезненного оттенка загара и способствовала выпадению волос, растворяя все следы физической красоты, которой она когда-то обладала. Ее врач предсказал, что ей осталось жить меньше 3 лет, и сказал Джеймсу, что нет никакого эффективного лечения ее состояния, и они не смогли помочь ей. И Мэри, и Джеймс не очень хорошо восприняли ее затруднительное положение. В гневе Мэри набросилась на самых близких ей людей, особенно на Джеймса. Джеймс нечасто навещал Мэри в больнице,
потому что болезнь, казалось, вызывала напряжение между парой. После изучения некоторых бутылок ликера в небесной ночи Джеймс утверждает, что он пьет изрядно, скорее всего, из-за отсутствия Мэри и радости, которую они когда-то имели. Мэри страдала от суицидальной депрессии, говоря, было бы легче, если бы они просто убили меня, и выражая желание умереть. Желание Марии и Джеймса иметь детей также было прекращено из-за ее болезни. Тем не менее, Мэри смогла найти здравый смысл в мыслях о Сайлент Хилле, последнем месте, где она была счастлива. Она говорила о городе с другой пациенткой, сиротой Лорой, и эти двое были связаны. Мэри часто ждала Джеймса, и Лора утешала ее, когда он не приходил. Вероятно, поэтому Лора утверждает, что Мэри всегда ждала Джеймса и враждебно относится к нему. Можно также собрать из резких перепадов настроения Мэри и тенденции к СТРИ Каутет. Особенно Джеймс за это время, что она, возможно, сделала обиженные замечания о нем Лоре. Если бы все сложилось иначе, Мэри была готова удочерить Лору. В конце игры отпуск Джеймс покидает Сайлент Хилл с Лорой, возможно, чтобы выполнить желание Мэри. В последние дни своей жизни Мэри написала прощальные письма Лоре и Джеймсу и попросила, чтобы ее няня Рэйчел передала им записки после ее смерти. Мэри было позволено ненадолго вернуться домой, хотя это было только потому, что ее смерть была неизбежна, и она боялась, что Джеймс не увидит ее снова, прежде чем она умрет. В их доме Джеймсу было поручено быть опекуном Мэри, что в конечном итоге стало бременем. Не болезнь убила Мэри, а ее муж Джеймс, который задушил ее в постели подушкой. Джеймс видит себя душащим Мэри на видеопленке, которую он забыл в отеле Лейквью много лет назад. Именно так он в конечном итоге вспоминает свое убийство, подавив воспоминания ранее. В то время как книга утраченных воспоминаний предполагает возможность Джеймса взять тело Мэри с собой в Сайлент Хилл в багажнике своей машины, романизация подтверждает это и следует за концовкой в воде. Однако Масахиро Ито сказал, что, по его мнению, тело Мэри действительно находилось на заднем сиденье. Когда его спросили, как Джеймс не заметил ее тело на заднем сиденье во время поездки, Ито ответил, что Джеймс подавил воспоминания о ее убийстве. Хотя Мэри физически мертва, она продолжает жить как иллюзия Джеймса. Подавляя воспоминания об убийстве Мэри, Джеймс полагает, что получил от Мэри письмо, призывающее его приехать в Сайлент Хилл, где она ждет его в своем особом месте. Он использует это как основу для заблуждения, что Мария все еще жива. Он также убежден, что Мэри умерла 3 года назад, хотя на самом деле она была еще жива несколько дней назад. Лежащая фигура. Лежащая фигура представляет собой изображение больничного пациента, корчащегося в агонии. Это проявление внутреннего страдания Джеймса. В романизации также упоминается, что они были созданы из чувства замкнутости. В Silent Hill 2 Масахиро Ито спроектировал лежащую фигуру как воспоминание о Мэри Шепард Сандерленд в ее состоянии смертельной болезни, которая, как предполагалось, имела какое-то отношение к физическому искажению. Как сказала Мэри, я выгляжу как монстр. Это лишний раз доказывает, что лживая фигура должна была быть похожа на ту, какой Мэри видела себя, страдающей в агонии и пойманной в ловушку собственного неотвратимого тела. Кроме того, его главным средством нападения является выплевывание кислотообразного тумана в Джеймса Марию. Это наводит на мысль о рвоте, намекая далее на тему болезни. Однако это также может свидетельствовать о том, как Мария плевалась ненавистными словами в адрес Джеймса во время своей болезни. У лежащих фигур, похоже, есть молнии на их лицах, которые могут быть символизированы либо смирительной рубашкой, представляющей Джеймс, желающей Мэри застегнуть ее, ее рот, из-за ее словесного обращения с ним, или даже мешком для тела, возможно, представляющим память о последнем взгляде Джеймса на Мэри, когда она была застегнута на молнию. Поскольку руки этого существа, по-видимому, ограничены, можно предположить, что оно представляет собой разочарование Джеймса из-за невозможности прикоснуться или удержать Марию во время ее болезни. То, как он скользит по земле и визжит, как скрежещущий металл, также уподобляет его вредителю. Это может указывать на то, что Мэри была обременительной и отвратительной для Джеймса. Преобладающая тема сексуальной фрустрации связана с тем, что этот зверь практически раздет, пойман, извивается, имеет женственные ноги и ягодицы, имеет ноги, которые выглядят как туфли на платформе, и извергает брызги из своей груди, возможно, отражая мужскую эякуляцию.
Кроме того, лежащая фигура могла бы также представлять отвращение Джеймса к его собственной растущей сексуальной тоске перед лицом болезни Марии, и фигура символизирует это, имея обе руки, опущенные вниз свое нижнее белье, легко заметное в концептуальном искусстве существа. Манекен. Манекен – это проявление естественных побуждений и склонностей Джеймса. Существо, вероятно, проявляется из-за его сексуальной неудовлетворенности болезнью своей жены. Они буквально просто пара ног и ничего больше. В романизации упоминается, что они были рождены от похоти. Вступительный ролик главы пирамиды состоит в том, что он злоупотребляет двумя манекенами. Из-за этого вполне возможно, что манекен также может быть образом женской невинности и беспомощности, которые неправильно используются или иным образом уничтожаются угнетающей мужской силой и символом, который позже затрагивается в тюрьме Талука, где Джеймс находит табличку угнетателя, вероятно, метафору заключительного акта Джеймса над своей женой. Пузыреголовая старшая медсестра. Они наводят на мысль о госпитализации Мэри Шепард Сандерленд. Медсестры, вероятно, проявляются умом Джеймса, сочетая его тревоги, связанные с смертельной болезнью его жены и сексуальной депривацией ее, которая пришла с ней, следовательно, рискованная одежда, которую они носили. Медсестры также умирают с широко раздвинутыми ногами, очень провокационная сцена, которая еще больше способствует сексуальной теме игры. Пузырь, презерватив типа головы медсестры, является представителем удушья. Это относится к событиям, когда Джеймс убил Мэри, задушив ее подушкой, следовательно, причина, по которой их головы судорожно дергаются, как будто кто-то пытается вырваться из удушения. Медсестры с пузырчатыми головами могут представлять собой разочарование Джеймса в отношении американской системы здравоохранения, которая не смогла идентифицировать или вылечить смертельную болезнь Мэри. Когда Мэри заболела, Джеймс выразил гнев на своего врача за то, что тот позволил Мэри умереть. Мэри также выражала разочарование, чувствуя, что больница извлекает выгоду из ее страданий. Термин «пузырчатая голова» – это оскорбление, используемое для того, чтобы назвать кого-то глупым и глупым, и может символизировать чувство Джеймса, что медсестры Мэри были некомпетентны. Джеймс спрашивает Лору, кто такая Рэйчел. То есть он не позаботился о том, чтобы познакомиться с медсестрами Мэри, возможно, потому что уже потерял в них веру и надежду. Мандарин. Согласно книге «Утраченных воспоминаний», мандарин символизирует чувство непреодолимой, непостижимой тоски и беспомощности. По этой причине им не разрешается находиться на поверхности Земли. В романизации также упоминается, что они возникли из желания убежать. Вполне возможно, что они обречены вечно висеть на металлической решетке, и если они и падут, то исчезнут в непостижимой бездне внизу. Точно так же и психика Джеймса висит на пресловутой ниточке. Если он потеряет остатки рассудка и волю к жизни, он тоже упадет во тьму, то есть смерть, и никогда не вернется. Тот факт, что мандарины не допускаются на поверхности, появляются только в темных местах, возможно, указывает на подавленные эмоции, в первую очередь чувство вины. Вывод игры показывает, что память о Мэри Шепард Сандерленд и убийство было пресечено вместе с его виной. Черные щупальца, торчащие из их губ, если Джеймс пройдет по ним, могут быть муками совести, призывающими его вспомнить о своем преступлении. Мандарины также могут представлять собой извращения. Мужчины, которые преследуют женщин, всегда под ногами и всегда заглядывают под их платье. Как и большинство монстров в Silent Hill 2, мандарины разделяют тему сексуальной фрустрации, поскольку их форма по своей сути является женской. Они также могут указать на то, что Джеймс отчаянно скучает по Мэри и как он не может до нее добраться. Их трубчатые головки похожи на выдвижные футляры для губной помады, и их губы могут представлять, как Джеймс скучает по поцелуям Мэри. Их губы также имитируют вагинальные образы, что затрагивает сексуальную фрустрацию Джеймса. Плоть-губа. Согласно книге «Потерянных воспоминаний», решетка представляет собой кровать, а рот, расположенный на животе, символизирует рот Марии. Губы монстра являются отражением рта Марии, которая оскорбляла Джеймса жестокими словами в течение ее последних дней, согласно разработчику Масахиро Ито. Клеткообразное приспособление, в котором удерживается каждая губа плоти, также может символизировать то, как Мэри была прикована к постели в своей смертельной болезни, поскольку это сильно ограничивало ее свободу. Губы существа, возможно, представляют собой женские половые губы, что способствует сексуальной теме игры.
Абстрактный папа. Абстрактный папа представляет собой отца Анджелы, Томаса Ороско, или брата, висящего над ней на кровати. Фигура под ними кричит от боли, а их рты напоминают полость влагалища. Эти аспекты представляют собой сексуальное насилие и страдания Анджелы, а также сексуальное насилие ее отца или брата. Нижняя сфера головы означает Анджела в миражах кошмара. Комната, в которой сражается монстр, вероятно, представляет собой матку Анджелы. На мясистых стенах комнаты имеются отверстия с поршнями, совершающими толкающие движения, сродни пенису или фаллическому инструменту, входящему и выходящему из влагалища. Это еще больше напоминает взгляд Анджелы на ее изнасилование, механическое, неизбежное переживание. Вполне возможно, что каждый поршень символизирует, сколько раз она была растлена. Другая возможная теория заключается в том, что он представляет собой оскорбительную мужественность, в том, что Джейн задушил свою жену, Мэри Шепард Сандерленд, пока она была в постели. Это объясняет, почему и Анджела, и Джейн смогут видеть монстра, поскольку они оба вовлечены. Сексуальность также актуальна здесь, поскольку Джейн чувствовал себя сексуально неудовлетворенным из-за своей прикованной к постели больной жены. В конце битвы Анджела сравнивает Джеймса со своим отцом, говоря, что он свинья и не любит свою жену, потому что нашел кого-то еще. Пирамидоголовый, главу пирамид, служит проявлением несбывшегося желания Джеймса получить наказание за смерть Мэри Шепард Сандерленд, а также его вину. Причина, по которой глава пирамиды убивает Марию, заключается в том, чтобы напомнить Джеймсу, что он убил Марию, Джеймс отрицает, а Мария отвлекает внимание, чтобы держать Джеймса подальше от Марии. Через повторяющиеся смерти Марии глава пирамиды напоминает Джеймсу о смерти Марии и заставляет его испытывать чувство вины и страдания. Когда Джеймс, наконец, принимает то, что он сделал, после того, как Мария убита в третий раз, головы пирамид атакуют его и в конечном итоге пронзают себя своими собственными копьями, потому что они наконец выполнили свою цель и долг и больше не нужны для оставшейся части путешествия Джеймса в Silent Hill. Главы пирамид также могли представлять темную сторону личности Джеймса. Глава пирамиды показывает это, совершая жестокие действия, которые Джеймс, возможно, сделал или, возможно, думал о том, чтобы сделать, например, убийство. Это сказал, что глава пирамиды – это еще один Джеймс. Вполне возможно, что во время первой поездки Джеймса и Мэри в Silent Hill Джеймс посетил историческое общество и наблюдал за картиной «Туманного дня», а также, возможно, за алой и белой картиной банкета, увиденной выше. Эти образы, возможно, впоследствии сохранились в его памяти и способствовали появлению проявления его желания быть наказанным в виде фигуры с красным капюшоном и копьем в руках. Масахиро Итō заявил, что вторая голова пирамиды представляет Марию. Голова пирамиды позволяет Джеймсу получить доступ к ранее недоступным областям в двух случаях. Когда он сливает воду в лестничной клетке квартиры, и когда он сталкивает Джеймса с крыши в Брукхейвене и в специальную зону обработки. Это привело к убеждению, что цель главы пирамиды, помимо наказания Джеймса, состоит в том, чтобы привести его к принятию истины. Как и другие персонажи в Silent Hill 2, они демонстрируют ярко выраженный дуализм в своем поведении, так же как и Джеймс, который разрывается между своим желанием одновременно подавить воспоминания об убийстве своей жены и своим подсознательным стремлением встретиться с ним лицом к лицу, чтобы в конечном итоге продолжить свою жизнь, согласно желанию Мэри. Способ головы пирамиды искать Джеймса, когда он прячется в шкафу в деревянных боковых квартирах, поддерживает то, что он не может видеть с закрытой головой, возможно, намекая на отрицание Джеймса, ослепляющее его от правды о том, как умерла Мэри. Маска головы пирамиды, которая скрывает всю его голову, может означать, что Джеймс не может смириться с тем, что он убил свою жену и свою диссоциацию во время выполнения акта. Яростная и враждебная натура главы пирамиды по отношению ко всем живым существам вокруг него может быть символом угрызений совести и отвращения к себе, которые Джеймс подсознательно испытывает, убивая Марию, и его склонность быть замеченным, атакуя и убивая женских врагов, таких как манекены и лживые фигуры, может быть отражением Джеймса, убивающего Марию, с головой пирамиды, представляющей самого Джеймса, и враги, убивающие голову пирамиды, представляющие Марию. Мэри, босс.
Согласно книге «Потерянных воспоминаний», форма Марии представляет и воплощает противоречивые эмоции Джеймса по отношению к Марии в ее последние дни. Когда Мэри была больна, она испытывала непреодолимое чувство гнева, печали, боли, одиночества, беспомощности, отрицания и глубокого отвращения к своему телу из-за болезни. Она чувствовала, что ее положение было несправедливым. Как сказала Мэри в своем письме, когда я впервые узнала, что это так. Сейчас он умрет. Я не хотела принимать это. Мэри была противоречива и смущена своими истинными чувствами. Иногда она говорила Джеймсу, что хочет умереть. А в другой раз она сказала Джеймсу, что не делает этого. Она набросилась на Джеймса яростно, как это делает этот босс. Металлическая решетка, вероятно, символизирует чувство заточения Марии в том, чтобы быть прикованной к постели из-за ее болезни. По иронии судьбы, Мэри также может использовать щупальца, чтобы задушить Джеймса, подобно тому, как он задушил ее. Монстр носит какой-то плотный головной убор, что означает, что ее волосы не видны. Это может быть ссылка на потерю волос Мэри, вызванную ее болезнью. С другой стороны, капюшон, который напоминает это о монашеской привычке, может ссылаться на состояние вынужденного безбрачия Марии и Джеймса из-за ее болезни. Монстр носит платье, которое очень похоже на то, что носит медсестры с пузырьковой головой, возможно, ссылаясь на госпитализацию Мэри. В свою очередь, Джеймс был также противоречив и смущен своими истинными чувствами, такими как то, может ли он все еще любить Мэри, любит ли он ее или нет, правильно ли он поступил с Мэри во время ее болезни. Джеймс также не часто посещал Мэри в больнице. Достаточно ли он старался найти лекарство для Мэри, Джеймс просматривал медицинские книги в надежде найти что-то. Может ли он жить без Мэри и так далее. Кроме того, Джеймс преждевременно убил Мэри, задушив ее подушкой, что вызвало еще больше философских вопросов и замешательства. В финале Мария, Мэри Винатрикс Джеймс, то есть монстр также является символом вины Джеймса. Как уже отмечалось ранее, монстр носит платье, похожее на пузырчатую голову медсестры, что может символизировать госпитализацию Мэри и последующую сексуальную депривацию Джеймса. Остатки кровавого болота, земли, окружающие этот памятник, были первоначально болотом, но позже были засыпаны. Давным-давно палачи после казни омывали свои орудия в болоте, за это оно было прозвано болотом крови. Возможно, по этой причине множество людей утверждало, что они видели призраков рядом с этим страшным местом. Я собираюсь записать все то, что узнал. Вполне возможно, это как-то поможет тебе. Если ты это читаешь, то скорее всего это означает, что я уже мертв. Я видел тех демонов, они были там, я уверен. А вот мой друг говорит, что не видел ничего. Если это так, значит, то, что я видел, было иллюзией. И был ли Пьюален тот демон, что поедал людей? Или это была какая-то галлюцинация, порожденная моим сознанием? Одно я знаю наверняка, это то, что у меня не осталось никакой надежды. Похоже, их привлекает свет. Вот почему люди, которым свет необходим для того, чтобы видеть, становятся их добычей. Они также очень чувствительны к звукам. Если ты хочешь выжить, то тебе лучше спрятаться где-нибудь в темноте и стараться не шуметь. Но даже все это, скорее всего, не спасет тебя. Если же ты решишь сражаться с ними, то для начала успокойся. Очень опасно и трудно стрелять, когда сходишь с ума от страха. Хорошенько прицелься и затем плавно нажми на курок. И не забывай добивать их. Я думаю, что большинство из этих тварей можно убить, даже если они сильнее и крепче людей. Убегай, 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 убегай. Дверь, которая будет тьму, открывается в ночных кошмарах. Дорогой Тим, я должен отправляться в командировку, так что я уезжаю. Я оставил ключ от квартиры у дяди Дэвида, ты ведь знаешь, где он живет, не так ли? В квартире на первом этаже рядом с лестницей. Я вернусь, как только смогу. Пожалуйста, присмотри за квартирой, пока меня не будет.
память о 67, что умерли от болезни и покоятся на дне озера. Жертва преследования христианами, Дженнифер Кэрролл жила в чести и гордости. То, что произошло здесь, не будет забыто. Патрик Честер, сын Эдварда. Он сражался и погиб за народ, за свободу и за наше будущее. Память о нем будет жива вечно. Джек Дэвис. Он пытался трижды покончить с собой в прошлом, по неизвестным причинам. Хотя обычно он представляет собой примерного пациента. Следующего словам докторов и медсестер, он должен находиться под постоянным надзором из-за своих прошлых яростных попыток совершить самоубийство. Джозеф Баркин. Глубинной причиной его болезни, похоже, является тот факт, что он считает себя виновным в смерти своей дочери. Его симптомы указывают на нервный срыв и параноидальную манию. Обычно спокоен, но склонен к совершению насильственных действий, когда чем-либо возбужден. Джошуа Льюис. История госпитализации, как и его биография, состоит из побоев, нападений и других насильственных действий. У пациента наблюдается комплекс преследования и тенденция перевешивать исходящие от него проблемы через насилие. Необходим строгий надзор. Озеро Толука – главная туристическая достопримечательность города. Однако это чистое красивое озеро имеет и другую сторону. Может быть, это и похоже на обычную историю о призраках, которую вы можете услышать в любом старом городке страны. Но в данном случае легенда правдива. Туманным ноябрьским днем 1918 года корабль «Маленькая баронесса» с туристами на борту не вернулся в порт. В газетной статье того времени было просто сказано, скорее всего, он затонул по неизвестной причине. Несмотря на усиленные поиски полиции, ни один фрагмент корабля и ни одно из 14 тел пассажиров и членов экипажа так и не были обнаружены по сей день. В 1939 году произошел еще более странный инцидент. Дальше много страниц вырвано, много трупов упокоено на дне этого озера. Их костлявые руки тянутся к кораблям, проходящим мимо. Возможно, они ищут себе товарищей. Заключенные не чувствуют угрызений совести. Они вообще не считают себя злодеями. Даже самая последняя тупая скотина будет использовать все слова из своего скудного лексикона, чтобы оправдать себя. А эти мелочные желания, что одолевают их, чувствуются даже в темноте. Заключенные тоже не исключение. Неважно, насколько ничтожным и мерзким может быть чей-то образ жизни, все равно человеческая природа остается верной себе. Только безгрешный может тебе здесь помочь. Если ты неправильно выберешь и потянешь веревку преступника, ты сполна получишь свою награду в самом жутком виде. Этот преступник выпил свою последнюю бутылку эля перед казнью и теперь лежит здесь в вечном покое. Как стать счастливой парой? Действительно ли ты любишь ее? И в болезни, и во здравии. Если ты любишь ее, тогда действуй. Все зависит от того, насколько упорно ты будешь бороться за нее. Что бы ни случилось, не сдавайся. Всегда пытайся еще раз. И хотя, возможно, будут тяжелые времена, никогда не смотри на другую женщину, кроме нее. Ты должен быть готов защитить ее ценой собственной жизни. В конце концов, настоящая любовь означает готовность жертвовать. Будь искренним, честен сердцем, и если удача будет на твоей стороне, все у тебя получится. Дорога к завтрашнему дню. Первый шаг к здоровой жизни – это избегать болезней. Это может показаться очевидным, но это тоже очень важно. Вместо того, чтобы прилагать усилия по выздоровлению после того, как вы уже заболели, прежде всего, лучше стараться избегать болезни. Также вы должны сохранять положительный, оптимистичный взгляд на жизнь. Нет смысла волноваться о чем-то, что уже произошло и осталось в прошлом. Вам нужно выбираться на улицу и играть на свежем воздухе время от времени, вместо того, чтобы сидеть внутри и читать мудреные книги. Выбирая смерть, когда жизнь наполнена только отчаянием, некоторые люди решают покончить с ней. Однажды я тоже выбрал этот путь для себя. Тогда я чувствовал, что у меня нет другого выбора. После того, как я принял решение,
Это стало единственной причиной, связывающей меня с этим миром. Иногда я плачу в одиночестве, думая о прошлом, но в основном я снова и снова планировал, как и когда я собирался себя убить. Я совершал глупые, опасные поступки. Я думал, это не важно, так как я все равно собирался умереть, поэтому из всех сил старался навлечь бедствие. Я перестал обращать внимание на людей, и это не волновало меня даже, когда друзья отдалились от меня. Это имя из легенды о людях, чья земля была у них похищена. Они называли это место местом тихих духов. Под духами они понимали не только своих мертвых родственников, но также тех духов, что по их поверьям населяли деревья, камни и воду, окружающие их. Согласно легенде, именно здесь совершались самые священные церемонии. Но то были не предки нынешних жителей города, что впервые похитили землю у этих людей. Были другие, что пришли до этого. В те древние дни город назывался по-другому. Но то название теперь безнадежно затеряно под покровом времени. Все, что мы знаем, так это то, что у города было другое имя, и что по каким-то причинам он был однажды покинут своими жителями. Говорю, я один кровавый, ложь и туман не они, но я, вы все знаете, что я один. Да, один я верующая, вслушайтесь в мои слова. 20 дюжин людей и 7000 зверей. Внимите словам моим и донесите их до всех, что они будут в вечном подчинении, даже под светом гордого и безжалостного солнца. Я обрушу жестокую месть на вас, и вы должны перенести мой вечный гнев. Красота увядающего цветка и последний вздох умирающего человека. Они – мои благословения. Вы должны будете призвать меня и все то, что является мной, в месте, где царствует тишина. О гордой жизни аромат, что к сердцу поднимается. Древний кубок, что белейшим вином до краев наполняется, именно в вас все начинается. Потерянные воспоминания. Я по-настоящему надеюсь, вы можете даже назвать это верой на чудо, называемое воскрешение из мертвых. На холме, за которым садилось солнце, затянул свою песню зверь. Кровавые слова, капли тумана и сосуд ночи отворяют могилу. Люди плакали от радости и страха, но моя вера в спасение Ксучилпы была непоколебима. Об этом говорят и многие легенды. Первые служители культа верили, что смерть – это не конец, а лишь путь, которым умерший возвращается к природе. Они также верили в обратимость этого процесса. Внизу страницы есть какая-то пометка. Это написал Эрнест. Что бы это могло значить? Кровь равно красной, туман равно белой, ночь равно черной.
что мог рассказать. Все объяснил, показал. До встречи.